В районе Сочинского аэропорта зафиксирован серьезный пожар. Несколько часов назад вблизи международного аэропорта Сочи был зафиксирован серьезный пожар. Обстоятельства возгорания остаются неизвестными, однако, по данным очевидцев, пожар зафиксирован в непосредственной близости от взлетно-посадочной полосы, о чем, в том числе, свидетельствуют и сделанные фотографии. На представленных снимках, сделанных села территории международного аэропорта Сочи, можно увидеть огромный столб дыма, поднимающийся на высоту порядка сотни метров. При этом, можно заметить, что имеется серьезный очаг горения. По данным представителей МЧС, речь идет о возникшем пожаре в одном из гаражей, однако обстоятельства этого пока что не раскрываются. По первоначальным данным, в гараже мог прогреметь взрыв, однако, позднее эти сведения так и не получили никаких подтверждений.